Шум генераторов на улицах Одессы сейчас привычное дело. Город и область живут по графикам отключения света. 3 години є, 6 нема. 3 часа есть, 6 часов нет. Идет война, что мы можем сделать? Главное, чтобы наши на фронте смогли справиться с той оравой. Мы будем тут держаться. Сложнее ситуация у жителей многоэтажных домов, ведь в большинстве случаев от электричества зависит даже наличие отопления и воды. Но и тут украинцы нашли решение. Я думаю, що за ці роки ми вже всі звикли до... Я думаю, что за эти годы мы уже привыкли к таким обстоятельствам и относимся ко всему с позитивом, в том плане, что мы готовы ко всему, что бы там ни было. Мы это переживем и сделаем все, что понадобится, чтобы пережить эти времена более комфортно, насколько мы сможем это сделать. Включение света – это не самое страшное. Это не самое страшное. Страшное, что погибают люди, страшное, что рушится все, инфраструктура самой экономики. То есть у нас сейчас работают это кафе, аптеки и зоомагазин. Это одна из теплоэлектростанций Харькова, которую российские оккупанты разрушили ракетными ударами еще в 2022 году. С тех пор город пережил многочисленные перебои с электричеством, теплом и водой. Но харьковчане научились обеспечивать себя светом, заряжать пауэрбанки на всякий случай и иметь неприкосновенный запас воды. Что у меня есть? Пауэрбанк, свечи. Что у меня есть? Пауэрбанк, свечи, потом лампа керосиновая, потом 200 литров воды, запас, и буржуйка, и запас дров, потому что я проживаю в частном секторе. Так что вот как я готовлюсь к блокауту. Людина сільська, мене нічого. Я жительница села, меня ничего не может выбить из колеи. Воды набрали, пауэрбанк купили, а дальше на волю Божию и коммунальщиков наших надеюсь. Так готовлюсь. Чтобы жить привычным ритмом, даже при отсутствии света, воды и тепла, эксперты энергетики советуют украинцам провести полный аудит своих ресурсов, заменить устаревшие источники питания, сделать запас питьевой и технической воды и подготовить теплые вещи. Все повинні мати свій тривожний чемоданчик. Все должны иметь свой тревожный чемоданчик с пауэрбанками. Если это частные домовладения, то, возможно, с дизель-генераторами и солнечными панелями. Они понадобятся, потому что мы видим, что ситуация с обстрелами ухудшается. Противник пытается погрузить нас в блэкаут, и мы должны быть к этому готовы. Готовы как люди, так и мы, энергетики, должны быть готовы к восстановлению. В Запорожье к отключениям света готовились с начала полномасштабного российского вторжения. Жители запасались фонариками, пауэрбанками и свечками, предприниматели – генераторами. Поэтому многие городские предприятия работают, несмотря на отключение света. У нас есть генератор, есть зарядная станция, и этого нам хватает на все помещение. Автономные источники питания дают мощность в 3 киловатта. Этого достаточно для подключения освещения и оборудования. У нас станция работает как байпас, то есть она, пока есть свет, заряжается, а когда свет выключают, мы можем половину помещения и все оборудование, которое нам нужно, питать от нее. Генератор купили почти 3 года назад, рассказывает Денис. Тогда большинство магазинов и кафе приобрели автономные источники питания. Они очень помогли во время прошлогодних отключений. Выручают и сейчас, когда света не бывает, по 14, а иногда и 16 часов в сутки. Готова к блэкаутам и городская критическая инфраструктура Запорожья. Для стабильной подачи воды мощные генераторы установлены на водопроводных станциях. Мощными генераторами городские котельные оборудовали в Днепре. Запускать их планируют в морозы, чтобы избежать аварийных ситуаций. Но при необходимости в периоды отключения электричества запускают и сейчас, чтобы поддержать работу насосов. Наразі у нас немає постійних графіків, коли ми використовуємо генератори. Сейчас у нас нет постоянных графиков, когда мы используем генераторы. Мы каждый день подстраиваемся под графики отключения энергетических компаний. Работать приходится в максимально сложных условиях, говорят на предприятии. Кроме отключений света, приходится проводить ремонты помещений и сетей после российских ударов. Эта котельная получила повреждения от взрывной волны, но работу не остановила.
Якщо є якісь пошкодження мереж, Если есть какие-то повреждения сетей, это оперативно восстанавливается. Последний такой случай, который у нас был, восстановление заняло меньше 20 часов. Це 2 інвертора потужністю. Это 2 инвертора мощностью по 20 киловатт и 5 батарей, каждая по 10 киловатт, суммарно 50 киловатт резерва аккумуляторных батарей. Эта автономная мини-электростанция с солнечными панелями установлена в одной из школ Днепра. В городе такими оборудовали уже более 100 лицеев и гимназий. Это позволяет непрерывно вести учебный процесс даже в периоды отключения электроэнергии. Навіть якщо немає світла, всі коридори. Даже когда нет света, все коридоры освещены, всех 3 этажей. А на 1-м этаже, кроме коридоров, работают и все учебные кабинеты. Благодаря такой мини-солнечной электростанции в лицее непрерывно работает и система оповещения о тревогах, и наружное видеонаблюдение, и пожарная сигнализация. Есть доступ в интернет для проведения онлайн-уроков, а в классах учителя могут использовать интерактивные доски. Жаль, війна триває вже майже 4 роки. К сожалению, война длится уже почти 4 года, поэтому сегодняшние реалии не оставляют нам другого выхода, кроме как полноценно жить, полноценно обучать. А после завершения войны солнечные электростанции в учебных заведениях просто дадут возможность сэкономить на оплате электроэнергии. Наталья Гусок, Наталья Белокудра, Ксения Сетинская и Олег Притыкин для телеканала «Фридом».